Всем привет, это Катя, аптечный гуру. Сегодня пару слов о препарате Аскарил, который лечит сильный кашель, который уже достал. Острый бронхит, хронический бронхит, астматический и хобл. У Аскарила существует сироп от кашля, и самое главное, что у него есть аналоги, бронгекомп. Он в 2 раза практически дешевле. Есть Кофарма, есть Джусет. Таблетки существуют, сиропы. Например, Аскарил 10 таблеток 330, а бронгекомп 10 таблеток 140 рублей. Ну, также и сиропы, они дешевле в 2 раза. Это отхаркивающее комбинированное средство. Детям дается с 2 лет. По аннотации смотрите. Взрослому нужно всего по одной таблетке 3 раза в день, но не больше 4-5 дней. Если улучшение не наступает, обязательно обратитесь к врачу. Ознакомьтесь с аннотацией, существуют противопоказания.